Только Украины. Встречайте в нашей студии старший прапорщик пограничных войск Украины Олег Иваченко. Олег, расскажите о генерал-майоре. Каким он был командиром? Вы знаете, много хорошего сказано, но у каждого командира я считаю, основная задача – это любой ценой сохранить жизнь своему личному составу. И как вы видели на видео, когда мы выезжали с начального центра, э командир дал слово, что все живыми и здоровыми вернутся домой. Так вот, знаете, когда уже события разворачивались, что на грани предела уже были у всех и нервы, все были уставшие, потому что не было определенности, что будет происходить, будет дальше задавался вопрос, вернемся ли мы живыми. Так вот, хочу сказать с гордостью, что я был свидетелем того, когда Игорь Федорович, построив частично часть мотоманерной группы, потому что она была разделена, многие находились на разных точках, а наш основной состав, 120 человек, и он дал слово, что все живые вернутся. Так вот, он свое слово сдержал. Вы сказали о мотоманевренной группе. Какие задачи вы выполняли? Перекрывали полностью участок границы 40 километров. Основное начало событий марта-апреля месяца сочеталось с стажировкой. Курсанты, знаете, лучше тысячу раз рассказывать, но лучше один раз показать. Да? Ну а потом э, отражение вооруженных вторжений. То есть задача любой ценой, чтобы граница была закрыта. 40 километров достаточно большой отрезок границы. В чем преимущество мотоманевренной группы? Это в обеспечении бронетехникой и транспортными средствами, что в любой момент по первой команде мы готовы были выехать в любой участок, в любую точку. Основная задача наряда это что? Обнаружить и сообщить. И любого пограничника дать информацию, что в данном районе или в данном секторе произошло нарушение государственной границы. На этом участке в течение 10-15 минут мы могли выехать в любую точку и дать отпор фактически ну, любым силам, будем так говорить, которые пытались бы это совершить. Часто приходилось выезжать? Можно сказать, почти каждый день. Почти каждый день. Олег, нам известно, что вы на своем БТРе ну, каким-то чудом умудрялись вывозить раненых, вывозить по полностью заминированной дороге. Это, наверное, было какой-то фарт с одной стороны, а с другой стороны мои глаза, знания и наблюдения. То есть если на дороге появлялся какой-то посторонний предмет, любой, который не имел отношения к этой местности, я в этот сектор не заезжал. И на все эти четыре с половиной тысячи километров, которые я успел накатать за последние два месяца, а за четыре шесть половиной тысяч, знаете, я удивляюсь. Чему? Что остался живой. И слава Богу. Потому что... Я хочу отметить, что Олег награжден орденом за мужество третьей степени с чем мы вас и поздравляем. Это абсолютно заслуженная награда. Олег, приходилось задерживать сепаратистов? Приходилось. Самое резонансное у нас было событие, это когда 25 мая на ВПС Дмитриевка была задержана группа в составе 13 человек. Это знаменитая Ольга Кулыгина, которую потом впоследствии обменяли на 17 наших ребят пленных. Игорь Федорович Мамад был старшей группы, которая этапировала, доставляла, конвоировала эту группу. Вы знаете, парадокс -то в том, что ни один, с кем я и больше 30 человек, наверное, перевез, конвоировал, ни один недостойный ответ. Знаете, не так было бы обидно, когда человек сказал бы, да, я действительно хочу там какой-то независимости, да, у меня есть какие-то там понятия, да, у меня есть какая-то идеология. Не так было обидно, ты бы его воспринимал как врага, понимаете? А когда все граждане одного государства, я не беру в счет осетинов, абхазов, прочей национальности, которые тоже были в нашем секторе, которые против нас воевали. Это было понятно, это враг, это человек, который незаконно перешел государственную границу с оружием, и он пришел тебя убивать. Для солдата самое главное – это знать своего врага в лицо. А когда ты стоишь лицом к границе, а тебе стреляют в спину, стреляя с твоей же земли, по-моему, это страшно для любого солдата, любой страны, любого народа. По сегодняшний день, смотря в СМИ, смотря в интернете, я не понимаю вообще этой войны.